Енисей. Смотри, прозрачная какая вода. Эти горы украшают Красноярск. Заповедник Столбы налево. Мы едем в сторону городского округа Дивногорск, где расположена смотровая площадка со скульптурной композицией «Царь-рыба» в 20 километрах от Красноярска. Это одно из самых популярных туристических мест и считается одним из символов города. С площадки открывается панорамный вид на Енисей, на удивительную природу этого края, а также на Красноярскую ГЭС. Скульптура «Царь-рыба» посвящена одноименной повести знаменитого красноярского писателя Виктора Астафьева. Произведение
повествует об ответственности человека за все живое вокруг и о его стремлении к миру и гармонии не только во внешнем мире, но и в душе. А, они уехали, да? Свадебные. Ой, смотри, как красиво. Енисей, ничего. Да, у него без... Маленький, как этот вот, синенький, да? Чтобы у него без... Такая красота вообще.
подсела. Мы едем в обратную сторону и по пути решили заехать в Красноярский зоопарк Роев ручей. Красноярский зоопарк считается одним из крупнейших зоопарков России. По зоологической коллекции уступает только Московскому зоопарку и по количеству видов находится в первой пятерке зоопарков Европы. Зоопарк Роев ручей расположен на окраине города, в предгорье Восточного Саяна, на пологом склоне горы, обращенной к Енисею. Вот Красноярский зоопарк.
остроухий козел. Ты далеко не уходи. Не уходи. Да, конечно, не может. Было бы неплохо. Мама, мы там у меня вода. Вот сюда, иди вот Нельзя. Развернется. Чего? Линяет он, видишь? Расчесывается. Подожди.
цены кормят, потом розовые становятся. Они сами не розовые. Это кормят. Я хотел снять, как он топал ножками своими. Вот. Не, у него там видишь солома. Да. Свежее сено там. Жирафы мне интересны. Вообще. Ну что ты уходишь? Так медленно. Белый медведь. А что, медведь? А что здесь? Ой, какие красивые. Что, включился, что ли? Пока. Какие красивые.